Здравствуйте, дорогие зрители! И сегодня я вам расскажу, как же определить неоригинальное топливо Zippo от оригинального. Начнем с того, что на оригинальной продукции Zippo, фокусируйся быстро. Вот. На оригинальной продукции Zippo присутствует штампик, точнее штрих-код, который ничем не стирается. В то время как на неоригинальной он вовсе отсутствует, либо приштампован к самой железяке. Так, далее. Длина самого флакона составляет 121 мм. Ну, на оригинальном флаконе. Собственно, так, не с той стороны меряю. Так, 121. Все есть. 121. Пожалуйста, фокусируйся. Господи, я эту камеру сейчас вытяну. Ну, не фокусирует. Я не виноват. 121, короче, должна быть. Все, да, 121. В то время как на неоригинальной продукции все 122. Также прошу заметить, что краска, она ребристая у нас, как на самой, кстати, коробочке Zippo оригинальной. Кстати, коробочка из-под зажигалки Flaming Energy. Кому нужно, она у меня находится в профиле на Авито. Ссылочку оставлю в описании, покупайте по хорошей цене. Она у меня самая дешевая вообще на платформе Авито. Так, в то время как на неоригинальной продукции этих зерн вообще нету. Все. Ну и напоследок замерю вообще, сколько весит полный бак оригинального топлива Zippo. По идее, он должен составлять 125 грамм. Ну, там с погрешностью 2-3 грамма. 123. Я вообще этой продукцией не пользовался. Тут у нас 123. Тут у нас 125. Вот. 125. То есть баки все полные. Баки все оригинальные. Покупайте. Всего лишь за 550 рублей. В Ярославле. Пишите в ЛС. Пишите по всяким вопросам. Тоже в ЛС на Авито. Ссылочку на свой профиль я оставлю в описании. Всего вам хорошего. Всего наилучшего. До связи.